Всем привет! Мы тут немного отдыхаем, варим картошечку, разговариваем о спорте. Ну, типа вот. Расстояние 610 километров, набор высоты 2800, время 18:50. Ватт, ну в среднем там 180, средняя скорость 32,4. Впечатляюще. Не, солнышко, это не впечатляюще. Нет, для меня 600 километров впечатляюще. Это Страва. Это пиздец. А что пиздец? В каком месте пиздец? 18 километров? 18, Слышь, за 18, вещи, блядь. 9, ладно, хрен с ним, 19 часов 600 верст. Пройдешь? Ну зачем? Теперь на второй канал. Так это и так на Ну второй. вот в том-то и дело, что Ну так похуй, видишь, да. это большая подготовка Нет. должна. На самом деле каких-то таких вот сверхъестественных цифр-то нет. Что, надо Смотри, показать, на чем мы сегодня Смотря для приехали, кого, да? понимаешь, Саша, тут смотря для кого. Понимаешь? Вот мы, вот Гравийник. Вот ты не проедешь. мы как псы катаем, да, там 60, 70, 80, ну сотку, 120, да, то есть, ну, да. Какой-то Ашан на толстых колесах. И вот эта вот штука. Ну, понятное дело, что человек там едет Вот так. более Найнер Спэш. эргономичным, Сашин, более такой ничего. облегченным, еще что-то. Рама, конечно, старющая. Ну вон еще Андрюхин стоит плюсец. Офигительный стелс. На него, наверное, уже на Первом канале видели обзорчик. Тачки, типа. И у тебя, да, ну, понятно, машина сопровождения, чтобы не вести с собой всякое говно. Типа там насос, камера. Ну, грубо говоря, инструмент. допы, какие-то допчики, еще что-то. Да. То есть жрачка и все инструменты в тачке. Все, едешь, можешь быстрее проехать. Паштет, это на второй канал, все хорошо. Главное научиться ссать на ходу еще. Я знаю. Смотри, вот эта псина пыталась жрать мою кровь. Это комар. Ну, мою кровь пьет. Слушай, у меня макро не работает. Давай выпьем. Комар Евгений. Ну, оператор. Кооператор, блядь. В оператор. Да, Ну, тот вообще еще. хорошо. Да, прям лампово. Здравствуйте, гости нашего канала. Это лайв Урал Кастом. Велоурал Кастомс, блядь. Да мне срань Господь. Да, у нас, Я уже Ну, это накатался лайф. сегодня. у нас тут закусочка, как бы. накатался. Все хорошо. Мы сегодня уже Костер. катанули, как бы, мы просто Да. сидим и отдыхаем. Это первая ступень афтерпати. Так как главное, последней бы не стало. Ну, на сегодня это может и последний. Пойду картошку проверю. Камерой помешать. Да, селфи-палкой, блин. Потом на видосе посмотришь, сварилось. Играет блюз. Есть некоторое количество бухла. Все хорошо. Мы в лесу. Сотка, короче. Сотка проезжается сильно быстрее, чем 3 часа, если что. Не вылазя жопа из седла. На чем? На шоссейнике. А, В плане ну того, что, вот. как бы, ну, ты встал на траве, грубо говоря, и пошел. Вон поэтому Ну, нет. уходишь по НМТ куда-нибудь и просто потом по Якаду добиваешь. Да. В плане того, что видишь, ты говоришь, что чисто вот трассовая, да, там сборка на примерке, там, ну, наберем там на Меге, да, то есть, и вот от Меги пошел, ты по чисто трассе пошел, там, по Новой Москве, по Старой Москве, да без разницы. Нет, разница Видно, нет? есть, потому что на НМТ, блядь, содран асфальт, а на СМТ, блядь, вообще асфальта нет лет последние 20, наверное. То есть, видишь, а тут же разговор еще, что Не, ну понятно, здесь... городская среда, ну, то есть, если мы разбираем, да, вот такой момент, то есть, понятно, здесь как бы, то есть, видно, то есть, по маршруту видно, то есть, это, грубо говоря, Нет. это Объездная и Ну. Солопаевска, Объездная и на Нижний Тагил. Да, это трассовые, то есть, грубо говоря, ты не заморачиваешься на тему того, что каких-то есть препятствия. Вот шоссейка. Да, Ну, чисто привет, шоссе. это, да, это шоссейная гонка, но, ну, тоже на время, у тебя есть лимит по времени. Ну, Тебе грубо говоря, нужно- сутки, насколько Смотри, понимаю. тут самая прелесть на самом деле в том, что, скорее всего, этот чувак, про которого ты говоришь, он это делал не просто так. И он поедет на... Господи, Брест, Париж, Брест, что ли? Может быть, да. то есть- Гонка 1000 километров, то же самое, по сути, тот же бревет. И нужно сделать несколько шестисотчиков, по-моему, и тебя допустят до этой гонки. Там надо выехать там из 90 часов. 1000 километров.
хлеба Если нету я правильно больше, да? помню. Нет? То есть, грубо говоря, ты должен подтвердить, что у тебя Да, что ты не есть... сдохнешь. Слушай, может Некрасову набрать? А зачем? Хлеба привезет. Так он и зрелище не забудет. Так он сам не сдохнет. А, слушай, ты хотел у него булку купить. Хотел, и что ты как бы, в общем, пока передумал все. Блин, может я заберу. Собирай, что, в чем проблема-то? Нет, слушай, просто интересно в плане того, что он реально, то есть от него следующий идет на 23 часах. Ну, нормально. Так, То есть где-то перепады в районе 4 часов. Ну, решил поспать чувак, что. Нет! Он потом, как там где-то там писал, там, с Вальдемаром, с китайцем общался, говорит, что-то вот они общались, вот эти, первый, второй, и он говорит, второй-то пишет, говорит, а, первый, второй пишет, ты что, говорит, так гнал так? Да, говорит, решил от тебя не отставать. И перепады 4 часа прямо, блядь. Что, как? Я, говорю, я первый раз увидел, просто я увидел с травой такой, ебаный киборг, как ты вообще, что Как ты тебе, как тебе, такое? что Что тебе ты земля носит? Да что ты такое-то? Umbrella Corporation. Ну а как? Что ты делаешь? А, колбаски жаришь. Бушкрафтер. Что-то ноги затекают. Примите удобную позицию. Не могу. Штаны жалко Колумбии. Вон пенка лежит. Да. Вон, блядь. Вот бревно стоит. Да, как бы тут пиздец, как бы вариантов очень дохуя. Освободи из-под картохи. Да присядь. Где она сварится? Последняя картошка. Блин, Че, как? что? Позвонил, нет? Кому? Некрасову? Ну? Нет. Он сейчас скажет, позвони ты. Нет. А, Я нихуя не думаю, ловит. что ему толку звонить, потому что он бухой дома спит. Вероятнее всего. Но. Воробушки. Но. Блин, нахрена я вез топор? Нахрена я вез пилу, блин? Да кто ж знает, что здесь, блин, нормально все. Ну, блин, тут всегда нормально Надо было. топор кого-то кинуть, что ли, еще? Нет, пока нет. Второй топор войны. Андрюх, А. колонку выкинул. Ты вот сюда поставь. Не сюда, вот сюда. На прямую видимости. Вот она заикается. Че, все замерз. Но. Жир не греет. Но. Которого нет? Бестолковый же. Не, да ну как? он набрал. Я нормально набрал. Как же это, без сиженки? Нормально. Это же все есть. Да не, они из-за этого, я бы и сишками набрал. В самом-то деле. Ну, главное не пить. А тут ты когда бухал, ты не ел вообще ничего. Бывало Что и ты такое. вообще, да? Сутками. Да я и сейчас. Можно же просто спать. Прям хорошо. Налить? Можно, да? Я там уже все приготовил. Отлично. Такое ощущение, что мне печень куда-то ставить. Куда? На жопу? Мозг. Sorry, в жопе. О, чуть сложно. Ой, нихуя, что-то в 10-м. А? Время, говорю, Че? ногу. О, нифига. Сколько? 10-й час. Четверть 10-го. Да, это надо фоткать. Саша, а ты ноги бреешь? Конечно, видишь. Аэродинамику, чтобы... Так, да, что-то есть. Ты реально ноги бреешь? Либо хуёвый вопрос, либо он пиздобол. Это уже осуждаю. Я, блядь, даже не знаю. Как так-то нахуй? Ну вот так вот. Ну что может в жизни заставить мужика брить ноги? А, понятно. Слезть с бухла. И начать катать. Слушай, Алексей Николаевич, я думаю, повторит этот подвиг. Саша. Конечно. Да ему похудеть надо, прежде чем повторять-то, Нет, блядь. сначала он скинет, блядь, камуфляжную, чтобы, блядь, открыть миру, блядь,
Его, да, его Этот памперс. памперс. А вот потом уже будет там все остальное. Ну, блин, мы этого ждем, конечно. Нет, не очень. Все это уже. На Я самом ничего не деле хочу нет. об этом знать. В 2020 году премьера на драме. Алексей Николаевич скидывает камуфляж и катает в памперсе. В детском. Да. Что ему никто не сказал, что есть другие, да? Он один на одну ногу надевает, другой на другую. Кому-то Рустам на мало него надо. повлиял. Там вы так-то. побрызгали все. Рустам на него повлиял. Ну Рустам-то ладно, Рустам Он же тоже не катает. пьет. А, Да. Ну чё, будем здравы, что ли, появились? Че поехали? Да не ради пьянки окаянный. Да здоровья, бля. Да разовьется Здоровья, живить бля. на жижу по нашим бренным телам. Я сейчас зовите экзорциста. Что вообще? Как и почему? Что-то я себе хорошо так Ну, Сам не похвалишь, никто за не похвалит. кросс-кантри. Которого нет. Но Может просто выпить. Ну, Это ладно. будет проще. Зачем за мертвого покойного, блядь, пить? руку, блядь, себе оторви. Ага. О, Согрелась? мгм. Уа! Или много налил. А картошечка там кипит. Хороший какой собаки, да? Мгм. Не в хозяев. Я вот тоже думаю себя в Чидо заводить. Вкусный. К нам бежит. Она будет Краса. скучать без тебя. У тебя 5 дней есть в Блин, у меня городе. походу на камере горизонт завалил. Ну, уже походу, да. Вроде будет жить. Велик Поправь. когда буду катать, ну когда Да, подрастут. я потом уже не устал. Никаких этих, это Хотя, осознанное слушай, на решение. второй канал я не делаю. Никаких этих, блядь, полумер, да что там, знаешь, Что это там. второй канал. Сегодня вот, например, там вышел обзор на самокат. Да, я Ставим видел, лайки. хуйня Нету какая. детенышей, А, значит, надо подписываемся собаку на канал, завести. там Матвей. Пытается, Тем более давно хочу. Продать самокат. он, короче, Не получается. снял видос, не Идея рекомендует какая-то. покупки, но хочет продать. Я говорю, на Авито прикрепи. Ну так бывает. Ну да, согласен. А может мне так просто... На было этот, на той величине. Ну давай, Дин. Ну вон. Через 10 лет мы с тобой Ты же покремлем. уже обозрел да, все. я Так знаю дошел прекрасно до него, хороший нюансы. велосипед. все, Я понимаю ничего прекрасно, плохого не что- говорю. А дальше еще хуже. Нет, либо хорошо, либо пиздец. Там две крайности. Да нет, это, блядь, хорошо, как пиздец. Филос. Разговоры о высоком. Так ты чё, ты у нас аутсайдер вообще. Не пьешь, не понимаешь. Началось. А как положено. Рано троллить начали. Так никто не троллит, просто говорю, что он нас не понимает. Где-то здесь, где-то здесь, где-то Ну, здесь. потерял. Я бросил нож. А вот. Я его подобрал. Колбаса. Нет. Ну я Ну, вкусно. моя. Так что, ой, с музыкой у нас не то. Паштета поди есть. Че? Че вдруг-то? Я всю жизнь жопу лопухом вытирал, блядь. У тебя такая косметичка, блин, с собой. И чё, блядь? И все, блядь. Картошечка. А, ну можно водички, конечно, полить. Можно, да? Ну чё, наверное, попрощаемся, а то уже потом не лампово будет, да? Паштет? не лампово там. А вот потом начнется пиздец. А, или будет- и именно поэтому, уважаемые наши подписчики, наши любимые солнышки, до свидания. Потому что Да. дальше вам видеть Потому больше что нельзя. пиздец, блядь. До следующих видосиков. Да. С вами был Урал. Велоурал Кастомс. Веру Урал Камсу. Я просто не могу. Да. Короче, покусики. Да. До свидосики.